Здравствуйте, я Валентин Терлецкий, солист группы Декаданс. Сегодня мы участники программы Soundcheck. Сейчас наша команда состоит в основном из 4 человек. Это я пою, играю на разных инструментах. Гитарист Володя, который вот пишет музыку, делает аранжировки, басист Олег и клавишник Вадим. Также нам помогает еще один Вадим, это наш звукорежиссер, кстати, участник самого первого состава группы, еще 12-летней давности. Также иногда у нас в составе появляются приглашенные музыканты. В январе этого года нам исполнилось 12 лет. Было несколько альбомов группы, в основном, которые мы записывали своим таким частным образом, на частной технике. Ну вот в этом году, в прошедшем году, 2003, мы их все восстановили, реставрировали, перегнали в цифру на диски. Вот. Таким образом у нас получилось 6 альбомов. Ну а все они вместе собраны на одном большом нашем проекте. Это двойной мультимедийный диск «Декаданс» полностью, коллекция такая, которая вот вышла этим летом. Там собраны все наши альбомы, это 115 песен, все видеоклипы, то есть фотография, вся история группы. Серед ночі зірвуться птахи, голосніше мовчатиме тиша, і лише гостроокі серпи, і викидаються ближче і ближче, ближче і ближче, ближче і ближче. Пахне жінкою млосна пітьма, розімліла від шепоту лона, і полискує сяйво стегна, як вино у бокалі прозоре, бокалі прозоре, бокалі прозоре, бокалі прозоре. І пекучий пронизливий жаль огортає дерева під осінь, під осінь, під осінь, під осінь. Під пальці жадібно безсять траву, спокушаючи жінку росою, а на ранок у ліжку знайдуть лиш дихання забуте тобою.
тобою. В данный момент мы записываем новую программу, она уже записана, рабочее название у нее «Интим». Следуя из названия, можно сделать вывод, что эта наша новая программа будет немного отличаться от всех предыдущих. Она будет более мягкой, более интимной, такой вот. Все песни о вечном, о любви, то есть может быть с элементом какой-то эротики. Тиражи наших альбомов, естественно, весьма ограничены, поскольку в основном мы выпускали их за свой счет, либо там с участием каких-то одноразовых спонсоров. Поэтому тиражи очень маленькие, в основном они уже все разошлись. То есть у нас приобрести все наши диски вот можно у музыкантов группы, то есть у нас. 4 клипа, видеоклипа насчитываем мы в своем архиве. То есть самый древний, это в 1994 году, снимался еще на предшественнике телекомпании Alex Kids, вот, режиссером Юрием Глушко. Снимался этот клип на песню «Апокалипсис». 3 остальных работы мы сняли в сотрудничестве с Володей Юрьевым. Это наш, так сказать, уже друг, постоянный наш оператор, можно сказать, видеопродюсер. Вот 2 работы он снял на «Перлинах сезону 2002». Такие концертные клипы, нормальное, вот такое концертное, живое видео. И последнее, вот Mulholland Drive, клип, который сняли мы в 2003 году, который уже прошел по центральным киевским каналам, вот, который мы вложили в него весь свой такой, можно сказать, творческий потенциал, долго над ним трудились, месяца 3, наверное, и по праву гордимся этой последней нашей пока видеоработой. Мої сни, як внутрішній інтернет, де ти загубила пам'ять. Дощ налаштовує свій кларнет, хоче птахів побавить. Осінь на доторк, наче м'яка, і пахне твоїм тілом. Пестить волосся чиясь рука, день пригасає сріблом. Чомусь набридло слухати пульс. Я бачу край, а осліпну в центрі. Все одно я зранку чомусь натисну клавішу. Enter, enter, чомусь набридло слухати пульс. Я бачу край, а осліпну в центрі. Все одно я зранку чомусь натисну клавішу. Enter, enter. Я запакую тебе в конверт і відішлю до неба. Дощ подарує мені кларнет, бо йому вже нічого не треба. Сонна і лагідна ти стоїш, дивлячись в мокрий простір, а за вікном підкрадається ніч, невідворотна, як постріл. Чомусь набридло слухати пульс. Я бачу
клавішу Enter, Enter, чомусь набридло слухати пульс. Я бачу край, я осліпнув у центрі, і все одно я зранку чомусь натисну клавішу Enter, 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 Enter. Ну, сольных концертов, как и сборных, уже сыграли мы очень много, все-таки лет много группе. Вот, запомнился концерт на десятилетие, когда мы 2 года назад играли, то есть очень был теплый, хороший концерт по публике, то есть нас очень хорошо принимали. Конечно, всегда запоминается масштабное выступление, вот как те же перлины сезону, когда ты выходишь на сцену, перед тобой огромное море, то есть много тысяч зрителей, ты умеешь их держать эти нитки, то есть править и управлять этими зрителями хотя бы в течение 2 песен, это на самом деле большой кайф, это незабываемо, на всю жизнь остается такие выступления. Вот как мы играли на фестивале международном в России, то есть такие вещи действительно запоминаются. Из запорожских выступлений, вот сольный концерт 1 марта прошлого года, когда мы в стройке в нашей любимой собрали двойной аншлаг, так по подсчетам было около 800 человек на концерте, то есть такие вещи тоже запоминаются, и нас публика любит, это очень хорошо. Кстати, замечаю, что с каждым годом публика молодеет на наших выступлениях, то есть уже приходят по 14-15 лет люди, дети фактически, и они рубятся, там, кричат, орут, и им нравится, поют песни. Это, кстати, очень хороший признак, показатель того, что мы не стареем, то есть музыка нравится, это значит очень хорошо. Вот. Ну, а в ближайшее время мы планируем несколько в этом году уже сюрпризов для запорожцев, пока о них не будем, когда-нибудь вы услышите в программе Soundcheck о них тоже. А вот самое ближайшее выступление, это юбилейный наш концерт, называется «Нам 12 лет». Он пройдет 30 января в клубе 2000 в 9 часов вечера. Там мы сыграем большую 2-часовую программу с участием музыкантов, которые вот начинали 12 лет назад. То есть это наши друзья придут там в акустике, сыграют, зрители услышат те песни, которые уже давно там, какой-то жесткий панк, с которого мы когда-то начинали. Еще несколько друзей нас придут поздравить. Так что... Моя юність минула на похмурій землі, в місті янголів, у місті потвор. Моє тіло на колесах, а душа на капремонті, в місті янголів, у місті потвор. Я продам свої крила за бакси, морфі, в місті янголів, в
місті потвор, схаменувся, але пізно мої крила стали чорні. В місті янголів, у місті потвор. Я ніхто, я містер Бонус Трек, я депо, я проклятий поет, я земля, сопива і м'яка, я земля, я твоя рука, я ніхто, я містер Бонус Трек, я депо, я проклятий поет, я земля, сопива і м'яка, я земля, я твоя рука. Твоя рука. Я спробував біля мав безліч тіл, в місті янголів, у місті потвор, життям торгував, а смерті хотів, у місті янголів, у місті потвор. Тепер, коли ніч, я чую твій ритм, місто янголів, місто потвор, вибухаєш мені, як пульсуючий грім, місто янголів, місто потвор. Я ніхто, я містер Бонус Трек, я депо, я проклятий поет, я земля, цнотлива і м'яка, я змія, я твоя рука, я ніхто, я містер Бонус Трек, я депо, я проклятий поет, я земля, цнотлива і м'яка, я змія, я твоя рука. Твоя рука. Ніхто, я містер Бонус Трек, я депо, я проклятий поет, я земля, цнотлива і м'яка, я змія, я твоя рука, я ніхто, я містер Бонус Трек, я депо, я проклятий поет, я земля, цнотлива і м'яка, я змія, я твоя рука. Твоя рука, твоя рука. Мы желаем нашим поклонникам, прежде всего, и всем хорошим людям, которые смотрят музыкальную программу Soundcheck, побольше хорошей музыки, качественной, побольше позитивных, хороших эмоций, побольше радости, веселья, улыбок, поскольку вот жизнь не очень нас радует, не очень нас балует, поэтому нужно баловать и радовать самим себя.
Ночь между пальцев сочится песком, пахнет бензином потерянный ветер, а за стеклом, за немытым стеклом ангелы дарят перышки детям. Ангелы дарят перышки детям. Ангелы дарят перышки детям. Страх вылезает из гиблых углов, станет табак продолжением руки. В шорохе трав и беглых жуков бродят не ставшие солнцем огни. Ангелы дарят перышки детям. Ангелы дарят перышки детям. Ты испачкалась в черном угле, чтобы отмыть, и не хватает воды. Город стоит по колено в беде, пряча за пазуху вещи и сны. Ангелы дарят перышки детям.